Риану на показ мод на около суток. Получается, вот памятники нашли мы, да. Бог, нихуя себе! Мы сейчас вам перезвоним. Держи. Нихуя нахуй. Он что, вырубился, что ли? Тетя Жень! Привет! Привет, дорогой! Пиздец! Вот путевка. Твою мать, Летите на 2 недели. Куда ж ты, сука, А это вам летел-то, деньги на блядь? беззаботный отдых. Там хоть трупаки, ебать, так Расскажи, что случилось-то? А то я прям Давай посмотрим, сюда в блядь. аэропорт. Тетя Жень, нет. Господи, простите меня. Твою мать, блядь! О, нихуя себе! На, молодец! А кто виноват? Вот, а ёпта. Остаться, блядь, посидеть с пацанами, пришлось пообещать, что это всем. Да ёб твою мать! Ой, ой, ой. Тихо, Алина, не ори. Алина. В которых лишь пустота. Я себя сделала сама. Я никому ничего не должна. Отпустила. Бля, пропусти вот эту москвичонку, бля. Сейчас, блядь, пизданешь, точно. Сказала, надо было там ехать. Конечно. Сука, уёбок, блядь.
Ох ты! Мать тебя в рот! О, гляньте, что творится. Блядь, тормозите. Все. Ну его нахуй. Ой, извините, заматываю. Гляньте, гляньте. Гандон ебаный ты, блядь. Хуя машину-то как закрутила. А-а-а, блядь! А ее, блядь. Ух ты, блядь. А, пацан. Ала, ала. Я. Yeah. Туда ехали, не было снега, чисто. Саш! Так. Саша! Нет! Саша! Саша! Ну, неприятно мне, короче. Ох. Ё. Business. The one thing I'm wondering about is we're already having issues with kids eating Tide Pods. Doing all this other. Well, they shouldn't be in the bar. Ебаный кот. Нихуя. Comes. Boom. You're gonna stop, right? They got out of the truck at the stoplight to look at something. Holy fuck! Oh my god!
nicht von vorne, was sehen können, ist Jetzt kommen wir auf die Schieße. Aber so schlecht war ich. Also, ich glaube Не, я сразу распрямляюсь, блядь, я пиздец. Сука. Ох. Вот мы и съехали. Ну какого ты хуя ты делал? Стошило с дороги. Так на кого ты тормозил-то? А куда ее тащит все равно? Твоя мать, не блин. Сейчас лебедь приедет сюда же. Выволокит нас. Аккуратно съехали тихонечко. Аккуратно съехали. Ах, бляха-муха. Ой! Пиздец! Тихо. Ну, блядь, дурачок, а. Тихо. Ну, молодец! Тихо. Объезжай его, ёптама, что стоишь-то? О, оба. Человек, блядь, отойди ее. Баба. Два. Тебя снимать? Да. Не снимать, что там ничего не видно. Спросим, жили все, нет? Безумству храбрых поем мы песню. Надо от него подальше держаться. Да, Степа?